долго думали с Иваном Сергеевичем Рыгиным, с президентом борьбы России, и решили, что, наверное, лучше будет, если я выступлю в целях укрепления команды. И вообще, что сегодня есть возможность стать трехкратным олимпийским чемпионом. Эта возможность была раньше, когда наши политики бойкотировали Олимпийские игры в Америке. Да, я не поехал на Олимпийские игры, а поехал в Болгарию и выиграл там, как они тогда его назвали, наши политики, дружба 84. Тогда это был первый мы должны были состояться первые Олимпийские игры, но я выиграл дружбу 84. Потом выиграл Олимпиаду в Сеуле, потом выиграл Олимпиаду в Барселоне. Вот сегодня есть еще раз выступит возможность. Я начал готовиться. Я думаю, что ближе к Олимпийским играм будет все ясно, все будет видно. Сегодня еще тяжело сказать, в каком состоянии, потому что 3,5 года не бороться и вообще не тренироваться. Это очень большой срок. Практически не было такого еще возврата с таким большим перерывом. Мы будем все делать для того, чтобы вернуться достойно, для того, чтобы достойно защитить честь нашей команды и принести золотую медаль. Будем стараться. Дай Бог, Бог поможет. А как вы считаете, против Бурги вы когда-нибудь боролись? Нет, я не боролся. Схватки были раньше, это было когда он еще помоложе был. Да, а дело в том, что он достойный соперник, и мы еще между собой должны будем определиться, потому что сегодня парень боролся, как я сошел с 92 года, он боролся и показывал достаточно хороший результат. Он был чемпионом Европы, был призером несколько раз мира, поэтому, конечно, у него есть тоже все права сегодня бороться. И вот он сегодня выиграл турнир Ивана Сергеевича Рыгина, он поедет на Европу, после Европы будет все видно, и, конечно, если конечный результат может быть, что мы отборемся, и кто будет достойней, тот должен защитить честь нашей команды. А когда будет ваш первый выход в этом году на старт? Первый мой старт будет, наверное, где-то в мае месяце и, наверное, в начале июня. 2 старта я хочу сделать, это в Германии и, наверное, скорее всего, в Англии. И последнее, что вы передали якутским болельщикам борьбы, которые ждали и меня вот отправили, чтобы снимать Фадзаева. Фадзаева только. И вот говорить с вами. Да, во-первых, наступил Новый год, уже вот прошел месяц, январь заканчивается. Поздравляю всех еще раз с Новым годом. Желаю удачи, счастья, семейного благополучия. Самое главное, спокойствие, чтобы не было войн никаких. И, конечно же, Олимпийский год как спортсмен. Я хочу пожелать якутским болельщикам, чтобы у них был олимпийский чемпион. А если можно, по вольной борьбе нет, значит, по другим видам спорта, чтобы был. В этом году у вас был олимпийский чемпион, чтобы вы обмывали олимпийскую медаль. Удачи. Спасибо, Анна.